Та-дам! Ребят, здравствуйте! А есть как камин будет выглядеть? Я 2 года назад делала камин, но потом же переехала, но его выкидывала. Поэтому я чисто по моей памяти, я не знаю, как-то будем что-то делать. Я не уверена, что из этого что-то получится хорошее, но я подготовила. Двойной скотч, вот эту вот штуку. Обычный скотч, стяжки и вот канцелярский ножик. Из чего мы будем делать камин? Из вот этого. Он еще и меня держит. Хороший камин получится. В смысле, какие планы? Я придумала, вот будем делать камин. Он занимает, кстати, очень-очень много времени. Окей, let's go. Носки скользят. Ой, что это такое? Что это такое? Кто знает, что это? Вот, блядь. Подставка. Ой, еще одна нога. Чего их 2? Их так и должно быть. Сейчас будет противный звук, самый мерзкий звук на планете. Фу, я не могу подготовиться к этому. Я ненавижу это ощущение. Фу, блядь. Так это я не знаю, что это. Ну, может пригодится, может не выкидывать. Для фотосессии какой-нибудь так. Да, пригодится, не буду выкидывать. Опа, документы. Документы это надо. Надо подготовиться, чтобы это опять доставать. Раз, два. Ненавижу. Бля, фу, пенопласт, ненавижу пенопласт. А помещусь ли я в эту коробку, это не точно, но возможно. Нет, не помещусь. А как вылезти? Я ёбанусь. Может быть... Я же говорила, ёбанусь! Блядь, вы этого не видели? Как мне коробку наизнанку вывернуть? А можно? Я думаю, можно. Мне надо вот это отрезать, либо оторвать как-то, чтобы она была чистая, потому что это на этой стороне не будет похоже. О, нормально. Хорошо. А как его располовинить? Знакомьтесь, это Богомол. Я его располовиниваю. Блин, кажется, я застряла. Ты бы не мог мне помочь? Естественно. У меня получилось. А теперь как-то вот сюда. У меня комната маленькая. Нихуя себе, блядь. А как это теперь соединять? Я устала. Фу. Вот так. Я уже пожалела, что хочу этот камин делать. Вот так и скотч, надо скотч. Боже, почему я одна это делаю? Я так держу его. Бля, я правильно соединяю вообще? По-моему, уже лучше получается. А может двухсторонний скотч взять? Вот так вот. Вот так вот. И вот так вот. Вот так вот. Жмет. Это сюда. Я не думала, что это будет настолько геморно. Фу. Это только одну сторону сделала. Надо другую сторону сделать. Честное слово. Больно. А теперь надо перевернуть. Опа, технологии пошли. Вот стоит, видишь, камин. Да ладно. Нам надо наметить. Нам надо наметить карандашом. Я все подготовила. У меня есть вот это. Коробка у нас 138. 138. И что это значит? Ну, плюс-минус в камине дырка какая? Ну, вот отсюда
Да? Где-то отсюда. Вот столько. Это сколько? Это 15 сантиметров. 15 сантиметров. 15 сантиметров. Сейчас дырку теперь вырезать надо. Режем. О, что это такое? Наверное, я лучше нож для мяса возьму. Отдай. Где это не режет? А как резать? О, видали? Нет, вот так. Я устала. Я уже ничего не хочу. Как-то некрасиво стоит. Так лучше. О, бля, это острый стал с другой стороны. А как я заточила ножик с другой стороны? Вы с сестрой меня бесите, игнорщицы. Медвежонку, я тут с коробкой маюсь, а ты говоришь, игнорщица. Почти готово. Интересно, я сюда влез. А, мизинчик! Ой. Я сюда вообще не помещаюсь, даже половину не помещаюсь. Но я руку не уберу, иначе я ёбнусь. Я знаю, что я ёбнусь, я уже ёбнулась. А что теперь с ним делать? Я что, дальше не продумала? Надо покрасить внутри все в черное. И огня добавить, огня. А снаружи типа камень. Будет он стоять вот тутоньки. У нас будет свой камин. У нас будет свой камин. Ой, блядь. Подумала, что паук это мои волосы тень дали. Сейчас вообще кисточку большую берем. Ой, она засохла. В любом случае берем ее. Сейчас внутри надо черным все помазать. Может, огня все-таки нарисовать чуть-чуть? Возьмем красный и огнище нарисуем. Фига, я творческая мадемуазелька. Закрашу там, где видно вам. Может, воды надо было добавить? Наверное, надо было воды добавить. Чисто визуальный шум убираем, как говорят, сейчас модно. И пошли. Я уже хочу огня добавить. Добавим огня и кирпича. Красный. Кирпичи красные, значит красный. И сюда вот так вот ляпнем. Шкиречь. А кирпичики потом прорисуем, когда высохнет. Смотри, уже красиво, уже красно. Почти верхушка есть. Как вам уже смотрится? Мне кажется, офигенно смотрится. Я думаю, это шедевр. Прям amazing. Опа! Последние штрихи, потом я буду рисовать огонь. Аккуратно. Красиво! Я же запачкалась. Ну, очень красиво. Я очень старалась. Можно меня хвалить. Начинайте. Похоже на коробку из-под телевизора. Да ты прям Штирлиц, сыщик какой-то. Я вообще обалдела. У тебя интуиция прям на высшем уровне. Рисуем огонь. А как рисовать огонь? Ну, давайте, типа... Огонь. Оранжевый значит горячо. Или черным покрасить. Все, а потом сверху огонь. Да, все черным мажем. А мне нравится так, оно так завораживает, пока это все делаешь. А воняет-то как, пиздец. Как будто в сарай зашла. Видали? Красоташка. О, жопа грязная, блях! Блять. А я ее даже на улицу не одевала. Это вообще кофта на стримы. У меня одежда есть на стримы и отдельно на улицу. На стримах я красавица, а на улице я бомж. Поэтому зачастую мои зрители на улице меня не узнают. Мерзкий звук, да? Мне нравится. Это лучше, чем могло быть. А у меня снежок был где-то. Вот. Представляем новый фен Philips Sense IQ. Какой лучше? Я вспоминаю этих вот дам, которые... I wanna be loved by you, just you. Беленький? Окей, let's go. А у меня и беленький еще есть? О, есть! Какая прелесть! Ого, у меня оказывается много этой хуйни. Нормально. А вовнутрь положу красный. Ой, порвала. Бля, еще порвала. А, это все один был? Сюда еще вот так.
Да. Фу, фу. Начало подано прекрасно. Мне нравится что. Надо огонь рисовать. Берем оранжевый цвет, красиво мажем. Похожешь на огонь? Сдалека, да, сблизи я бы не сказала, но ладно, что сдалека похоже. Красиво! Хо-хо! Если это тебе не нравится, это не значит, что это плохо. Это значит, что это тебе просто не нравится. Логично. Желтый, по просьбам большинства. Красиво! Главное, что на огонь похожие. Идеально, вот такие типа... Вот тут посерединке что-то не хватает. Пинь-пинь-пинь. Пинь-пинь-пинь-пинь-пинь. Пинь-пинь. Хорошо. Красную подсветочку берем. Так, сюда. Сюда. Вот так. Так. Ёб твою мать, красотища какая. Мне прям тепло стало, а вам? Ля, какая красота! А я говорила, будет охуенно, а вы мне там что-то фу-фу. Сейчас будем рисовать этот кирпич. Блять, кирпичи страшные. Запортачилась, может поменьше сделать. Вот так вот, вот так вот. Поменьше, походу, кирпичи надо было. Честно, какая-то хуйня получилась. А может закрасить красным и еще раз попробовать? О, что-то налаживается. Справляюсь, поняли, сама вообще самостоятельная девушка. Ну и что будет? Пол? Да, будет пол кирпича смещено. Ну, я что? Мне нравится. У меня этого линии нету, чтобы я все отмеряла. Я чисто так на глаз делаю. И вообще, не судите и не будете сужденными. Судебными. Суденными. Короче, студенными. То есть сдалека все красиво. Я считаю, что это просто высший сорт искусства. За такое вообще даже миллион заплатить не жалко. Нет. Опа, не надо. Не на... А как ты выключаешься? Бля, короче, я спать пошел. Кто там, блядь? А кирпичи вот здесь, их вдоль ложить или тоже вширь? По-моему, тоже вширь. У меня просто сосредоточенная работа такая, я прям вживаюсь в роль кладчицы. Это же кладчица или закладчица? Огонь нереалистичный, подкинь дробь. Иди в жопу. Ну ладно, огня бы чуть-чуть добавить. Я бы добавила, что-то исправила. У меня же есть светящаяся краска. Оу май. О, красиво! Я так довольна тем, что я сегодня сделала. Я бегу, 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 бегу. Можете похлопать мне? Моя работа, Ну блин, пол запачкала, пол грязный теперь. Фу. А! Мне надо какая-то тряпка. Я нашла тряпку для рук. Это пятно не оттирается. Но оно может оттереться только вот так. Но оно плохо оттирает, что-то акрил, он засох. Ой, я кусок ламината. Лиминолеа. Линолеума оторвала. Что ты там делаешь? Почти все убрала. Ух ты ж, блядь! Теперь вот так. Вот так. Так. И вот так. Моя работа. Дров закинь.